Доброго вечерочка, други моя, в пути с Агасией. Зашла на розовую аллею, где розочки. Посмотрите, какие красивые, какие выносливые. Ветер треплет. Я не стала снимать ролик, но фотографировала. Треплет ветер розы, они такие выносливые и достаточное количество сочных. Некоторые я фотографировала, нечеткость из-за колебания ветра, но они красавицы осенние. Всего доброго!